Всем привет, ребята! С вами я, Кор. И сегодня я вам покажу, как делать костер. Делаем вот этот. 1, 2. Копаем вот такую вот яму. Ага. Копали вот такой вот яму. Возьмем снег. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Все сделаем под снег. 1, 2, 3, 4. И вот так. У нас должно получиться вот так. Поставим тут стойка для брони. На миллиметр. Вот так, что этот голова и этот должна получиться как нормально. Блин. Вот так. Нет. Да. Да. Вот так. Вот так. Возьмем обычный поршень. Тут. И все это сделаем. Тело закрываем. Вот так. Вот так. Вот так. И вот так. Redstone блок возьмем. Вот так. Сначала поршень, потом redstone блок. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. И все это закрываем. Это открываем. И тут тоже стойка брони сделаем. Ага. И все. Вот 1, 2, 3, это все. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. И вот так. Возьмем и вот так вот. Возьмем поршень, не липкий, а простой. И вот так вот сделаем. Возьмем поршень и вот так сделаем. Вот таким вот образом сделаем redstone блок. Как цвета. Поршень не ломаем. Возьмем стекло, вот так сделаем. И потом тоже сделаем, как сделали. Можно и поршни забирать. Видите, тут есть. И стекло ломаем. Видите тут это? Сделаем вот так, вот так, вот так, вот так. Вот таким вот образом сделаем. Вот так и вот так. И зажигаем. Вот у нас как раз ночь и наш хороший как-то светит хороший. Но тут ни за что не сделается круглый
И все. Всем пока.